ну, для всех остальных это еще не поздно. Приезжайте к нам в гости. Avec nos bureaux basés à New York, Dubaï, Bogota, Bangkok et Guangzhou, ainsi que notre réseau d'agents sur les 5 continents, nous relevons chaque jour le défi des nouvelles réalités de la parfumerie. С нашими офисами, которые располагаются в Нью-Йорке, в Дубае, в Боготе, в Бангкоке и в Гянчжоу, а также с нашей сетью дистрибьюторов, которые располагаются на 5 континентах, каждый день мы встречаемся с новыми вызовами в области парфюмерной продукции. Finalement, toujours dans le but ultime de toucher avec nos parfums le cœur de nos clients, le cœur de vos clients. И все это для того, чтобы дотронуться до сердца, до наших клиентов и до ваших клиентов. Je vous promets de veiller à ce que la collaboration entre nous dure encore pour de très nombreuses années, avec la force tranquille d'un manager digne d'Armel. Я вам обещаю, что я буду следить за тем, чтобы наше сотрудничество с компанией Armel продолжалось еще многие годы. Tous mes vœux de réussite à vous toutes et vous tous, et encore merci de m'avoir écouté. J'espère vous rencontrer très bientôt à Novorossiysk, partout dans la Russie et dans les pays voisins. Я желаю вам всего самого лучшего и как можно больше процветания. Спасибо большое, что вы меня послушали. И очень скоро надеюсь встретиться с вами в Новороссийске, а также в других населенных пунктах России. Je vais maintenant passer la parole à ma collègue et amie Véronique Whitling, qui s'occupe personnellement du développement de nos projets en Russie. Avec l'aide de nos parfumeurs, elle sélectionne les meilleures formules les plus appropriées pour chaque flacon et chaque projet d'Armel. А сейчас я хочу передать слово моему другу и моей коллеге, госпоже Вероник Витин, которая лично занимается развитием парфюмерной линейки в России. И с помощью наших парфюмеров она выбирает самые лучшие формулы, которые подходят каждому флакону компании Armel. Tout d'abord, il serait intéressant de poser la question majeure suivante. Qu'est-ce qui rend les parfums Armel si cool et si uniques? В самом начале я бы хотела задать вопрос, что же все-таки делает парфюмы компании Armel такими классными, такими уникальными? Une bonne dose de connaissances dans l'art de mélanger les matières premières d'une des principales maisons françaises de parfumerie. Хорошая доза знаний в области смеси различных ароматов является самым главным в нашей компании. Une deuxième chose, c'est une dose de passion de notre équipe de parfumeurs renommés. И вторая самая главная вещь – это много страсти у нашей команды парфюмеров. Ce cocktail de French Touch est la raison évidente d'une vaste gamme de parfums aussi innovante. Этот коктейль из двух этих главных причин, который мы называем French Touch, является самой главной и основной причиной того, что у нас есть такая широкая линейка парфюмов. Argeville est un expert reconnu dans la composition de mélanges aromatiques, toujours dans l'idée de créer les fragrances les plus subtiles. Argeville является самым главным экспертом
в области смешивания различных натуральных компонентов. И все это для того, чтобы создать очень необычные запахи. Le monde des parfums de masse ouvre un large accès pour un nombre croissant de consommateurs au luxe de la parfumerie sélective. Наш большой развивающийся мир парфюмерии открывает очень большой доступ нашим потребителям на рынок люксовой парфюмерии. On peut comparer cela et faire un parallèle entre la haute couture et le prêt-à-porter. Мы можем это сравнить и провести параллель между haute couture и prêt-à-porter. Nous sommes tous enchantés à l'idée de les porter un peu à la manière d'une marque de luxe, pourtant inaccessible. И нам очень нравится всем ощущать на себе парфюм, который принадлежит к люксовым маркам. Le savoir-faire d'Argeville dans la parfumerie vient avec l'idée de sourcer, acheter les plus belles matières premières à travers le monde. Самое главное знание компании Argeville в области парфюмерии – это то, что мы умеем найти различные компоненты по всему миру. De plus, pour quelques sociétés comme la nôtre, avec une longue histoire, 3 générations déjà, le succès prend naissance du développement de nos propres matières premières naturelles. Также для нашей компании с такой огромной историей, то есть уже 3 поколения, наш успех также еще зависит от того, что мы умеем производить сами первичные материалы. C'est la clé pour créer les meilleures qualités de parfum qu'un fabricant comme Armel mérite. Это ключ для того, чтобы создать самые лучшие парфюмы, которые такая компания, как Armel, заслуживает. Et si maintenant nous parlions un peu de ce que signifie un parfum de qualité. А теперь давайте поговорим о том, что означает качественный парфюм. Alors tout d'abord, la formule doit être équilibrée entre tous ces ingrédients, débouchant sur une odeur homogène et délicate. В самом начале формула каждого парфюма должна быть сделана таким образом, чтобы все ингредиенты в нем были хорошо соотнесены. Bien sûr, ces ingrédients que nous utilisons sont sélectionnés pour leur qualité, leur pureté et leur richesse olfactive. Конечно, все компоненты, которые мы используем, они выбираются, смотря на их качество, на их чистоту, а также на их запах. Un point souvent évoqué avec nos clients. Il s'agit pour le parfum final de montrer de grande qualité, de ténacité sur la peau. И самая главная характеристика, которую мы часто обсуждаем с нашими клиентами, это то, что парфюм должен быть стойким на коже. Ce point est d'autant plus essentiel dans les zones géographiques chaudes et humides. Il en est de même de la puissance de la note de tête dès le premier spray. И это качество является очень важным, особенно в географических зонах, где очень жарко и влажно. Pour finir, le vrai Graal réside dans la création d'un parfum doté d'une véritable signature, ce petit quelque chose qui le rend unique et reconnaissable entre mille. Чтобы подвести итог, я хочу сказать, что этот Грааль, он заключается в том, что в каждом парфюме должна быть та изюминка, которая отличает его от всех других. Pour résumer, чтобы подвести итог, les critères qui mènent à une ténacité optimale dépendent des matières premières utilisées. Чтобы подвести итог, я вам расскажу, от чего зависит стойкость парфюма. Первое главное качество – это качество первичных материалов. Des notes de fond sont celles qui restent sur la peau après les notes légères comme les agrumes, les notes fraîches et les notes florales qui se sont volatilisées. Самые глубинные нотки в парфюме, они остаются на коже после того, как первичные нотки испаряются. Plus nous avons de fond dans un parfum,
et plus il sera tenace. Ces notes de fond sont des notes comme les bois, les muscs, les notes ambrées, les notes vanillées, les notes cuirées. Глубинные нотки, чем больше глубинных ноток в парфюме, тем более он считается стойким. И такими глубинными нотками являются нотки дерева, мускуса, амбре и ванили. Un autre facteur qui permet à un parfum d'avoir du succès et de tenir dans la durée est la concentration du parfum dans l'alcool, ainsi que le type de peau. Еще второе главное качество, которое позволяет парфюму держаться на коже довольно-таки долго, является количество алкоголя в нем и также pH кожи каждого человека, который у каждого человека разный. En effet, le long lasting varie en fonction du pH, ce dernier variant d'une peau à une autre, d'une peau sèche ou d'une peau plutôt grasse. Как я уже сказала, высший pH кожи варьируется от одного человека к другому и зависит от того, сухая кожа или нет. J'espère que cette explication vous aidera à mieux comprendre notre univers commun, qui est la parfumerie. Я надеюсь, что это объяснение помогло лучше понять, что такое парфюмерная вселенная.